Это спецдиагностика, так проверяется подвеска. Видите, как сложно обслуживать автомобили английских концернов. Відповідно, що за нашими даними... Ти не знімай! Ніхера себе! Снимаем, снимаем. Деня снял? Нифига себе, блин. Естественно, элемент того управления в той или иной форме должен существовать. Смотрите, какая суета. Купил десятку за 30 тысяч, покрасил за 80 тысяч, торпеду перетянул за 10 тысяч, пневму поставил за 40 тысяч, еще вложил несколько тысяч. В общем, за 30 тысяч ее не продам, правильно? Мужик херачит топором по машине. Ебать колотить. Вот это да. Запись видео происшествия. Сука!
блядь. Oh my god, oh my god.